Мы сегодня пришли на пляж, а тут такое, снег идет, прямо зимняя сказка, костер горит, вот тебе погрейся, вот тебе в снежки поиграй. Так вот и живем. Классно вообще. Такое раз в году бывает, да и то не каждый год, чтобы выпал снег. Море тебе тут плещется, костерок горит. Классно.